Здравствуйте, дорогие гости моего канала, мои подписчики. Сегодня я предлагаю вашему вниманию расклад, что стучит, что гремит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог вступает. Будем смотреть по трем вариантам, первый, второй, третий, выбирайте. Будем смотреть, что постучится в вашу жизнь, но пока не придет, что прогремит издалека, какие вести издалека вас ждут. Ну и также, что на пороге стоит, но пока еще не входит в вашу жизнь, да, какие новости у вас в дверь. Какая дверь перед вами откроется, ну и кто в конечном итоге войдет, или что войдет в вашу жизнь. Я надеюсь, вы выбрали. Если вам нужно больше времени, поставьте на паузу. Ну, а я приступаю. Итак, первый вариант. Для начала посмотрим, что стучит. Что стучит, это вести о работе. Ой, увидела карту работы и задумалась, извините. А может, вести и будут о работе, да, не зря же она два раза промелькнула. Итак, что стучит? Это новости о переменах. Переменах, которые скоро должны войти в вашу жизнь. Еще пока они не входят, они только пока стучатся в вашу дверь, как бы вы узнаете новости о том, что скоро что-то должно произойти. Итак, по срокам. Ну, давайте, наверное, недели две. 2 недели, не более того. Ну, смотрите, тут уже выпала карта, начали говорить. Вас ждет звонок из прошлого, сообщение из прошлого. Неожиданно для вас. Возможно, вас будут просить сделать то, что вы умеете. Быть профессионалом высокого уровня. И здесь может быть предложение союза, недолгосрочного союза, который будет достаточно легкий. Да, вы с легкостью справитесь, победите здесь всех конкурентов. Да. Здесь может быть звонок, сообщение из прошлого. Допустим, в личной жизни какой-то бывший мужчина или женщина позвонит, с которым для вас это будет как гром среди ясного неба. Ситуация была зависшая, отношения были скорее легкие, без обязательств, да, либо неперспективные. И здесь как бы возможно такое, что придется снова просить. Ну, давай встретимся, поболтать, как минимум ни о чем, да, потому что ситуация как бы она зависшая, непонятная, к чему придет, почему придет. Что хотел, вообще непонятно. Точно так же здесь может быть партнерские отношения, связанные с дружескими какими-то отношениями, да, либо рабочими. Поэтому здесь, может быть, кто-то придет из прошлого, предложит вам. Ну, вы там точно профессионал высокого уровня, да, поработать. Но работа будет для вас легкая, в радость, причем могу сказать, но, возможно, недолгосрочная. Но пока, как бы скажут, надо подождать, да. Тут карта повешенной в конце, то есть вам сделать предложение, надо подождать. Мы об этом же и говорили, да, что первая позиция – это то, что стучит, но пока не входит в вашу жизнь. Это придет новость. Вот она и придет. Нужно подождать, и потом вас ждет некий союз. То же самое может быть и дружеский какой-то союз, да. Кто-то из прошлого позвонит, напишет, что я скоро, может, приеду, давай встретимся, выпьем по чему-нибудь горячительному, потому что здесь люди танцуют, выпивают, да, то есть давай встретимся и где-нибудь пойдем отметим. Но не сейчас, пока как бы ситуация зависшая. Здесь вот такая вот новость из прошлого вас ждет. Давайте смотреть дальше. Что гремит? Гремит – это то, что вести издалека. Что вас ждет? Какие вести издалека вас ждут? Так, перевернула колоду, ну вот так она досталась. Давайте возьмем иначе. Какие вести издалека вас ждут? Король Пентаклей, который молчал. И вы не знали, что с ним происходит, неожиданно. Ну, здесь будет прорыв. Неожиданно приедет, неожиданно сообщит о том, что готов встретиться, готов двигаться. Либо он не давал вам ответа, либо же, да, вы, допустим, ждали официального письма. Тут король Пентаклей, это может быть как работа, так и мужчина земного знака, либо бывший муж, да, но здесь однозначно что-то, что вам знакомо. Это не новый человек, не новая работа, это что-то уже в вашей жизни, которое есть. Она молчала или он молчал, ничего не отвечал, ничего не говорил, да, то есть полностью был в игноре. И карта Верховная Жрица, вы не знали почему, вам не хватало информации, почему вам не дают ответа, почему вам не отвечают, почему вам не звонят, почему там. Но я не могу сказать, что вас заблокировали, просто вам не отвечали, скажем так. И здесь неожиданно будет весть, да, оттуда, от этого короля Пентаклей, либо от этой работы, потому что все решилось, прорыв, приеду, ну, то есть как бы прорвет. Это может быть начало возобновления общения, это может быть как, если вы ждали каких-то писем, сообщений, звонков, либо разрешения по поводу работы, да, здесь будет, да, вы можете, приступайте,
готово, мы вас ждем, приезжайте, да, то есть тут рыцарь жезлов, прорыв, некий такой выход из состояния застоя. Это придет весть издалека. Кто на пороге стоит, но пока в вашу жизнь не входит, да, какие вести идут в вашу жизнь, о чем вы скоро узнаете. Итак, кто на пороге стоит? Будьте осторожны. Здесь возможно обман в деньгах. Вы потеряете часть денег, отрежете. Но почему обман? Слушайте, может быть такое, что король мечей, мужчина воздушного знака, мужчина, но это новый человек в вашей жизни. Здесь могут быть как карательные и проверяющие органы, кстати, прийти там, да, проверять вас, и вам придется какую-то часть денег потратить на то, чтобы решить какие-то вопросы. Поэтому здесь, наверное, семерка мечей, мальчик-обманщик, да, то есть будут настолько придираться, что иначе как отплатиться, да, от них откупиться вам не получится. Поэтому здесь может быть такое, что именно будут искать проверяющие органы, либо какой-то мужчина, да, тут может быть такое, что вот именно настойчиво будет требовать денег. И, возможно, введет вас тоже в какой-то обман, либо же... Ну, будьте осторожны, потому что удастся ли вам избежать, вот этот еще вопрос давайте зададим, удастся ли вам избежать этой потери. Здесь будет очень тяжело избежать, нужно будет, возможно, что-то решить, подписать документы, простажироваться, не знаю, научиться чему-то, да, придется тяжело поработать, тяжело потрудиться, очень тяжело будет. Да, выбор у вас будет возможность, но это даст вам очень-очень тяжело. То есть как-то откупиться, как-то обойти эту трату вам удастся, но тут, возможно, придется колоссальное количество энергии потратить на то, чтобы это сделать. Поэтому здесь скорее об этом. Хорошо, какая дверь перед вами откроется в ближайшие 2 недели? Обнуление. Смотрите, карта дурака. Отправление в новый путь. Начало новой цели. Отправление в путешествие. Обнуление отношений. Давайте спрашивать, давайте смотреть, к чему это. Да? То есть какая дверь для вас откроется. Начало чего-то нового. У вас появится огромнейший выбор. Тройка кубков, который доставит вам радость. С чем связан выбор? Желанием уйти, либо вернуться куда-то. Тут все же вернуться. Смотрите, здесь возможно возобновление отношений, да, карта дурак, обнуление отношений, которые принесут вам радость. И вы прям, очень много возможностей появится на то, чтобы вернуться куда-то. Также может быть, что к вам вернется кто-то, кто уходил от вас и будет просить прощения. Вы, честно говоря, растеряетесь, потому что, нет, вы будете точно знать, скажем так, искренне ли этот человек, и чего он на самом деле от вас хочет. Вы это все будете понимать. Здесь нет подвоха. Вы будете видеть картину целостной, скажем так, да, и будете понимать, стоит оно вам, нужно оно вам или нет, скажем так. Поэтому здесь откроется перед вами дверь, принимать или не принимать кого-то, кто придет в вашу жизнь, который ушел когда-то, просить у вас прощения. Это может быть друг, это может быть бывший любимый человек, это может быть работа, да, с прошлой работы, где с вами по 5 мечей поступили неблагородно, да, может быть как-то незаконно, и здесь как будто возвращаться будут и просить помощи, просить прощения, да, либо же признают свою ошибку. Тоже может быть для вас тройка кубков говорит о том, что это будет радость и желание даже, возможно, выпить чего-то, да, то есть отпраздновать это. Поэтому здесь скорее об этом. Что ж, давайте теперь посмотрим, кто или что на порог ступает, что войдет в вашу жизнь нового в ближайшие 2 недели. Итак, что войдет? Так, войдет переписка. И эта карта переписки, эта карта переписки. Вы будете перед выбором стоять. И, возможно, какие-то обстоятельства мешали вам соединиться с семьей, помириться с кем-то, да.
Здесь придет возможность, придут сообщения, придут документы для того, чтобы вернуться в семью, соединиться с семьей, помириться с кем-то. Вы боролись, судя по всему, с какими-то обстоятельствами. Не удивлюсь, если сейчас какие-то там локдауны или еще что-то, да, мешают полноценной жизни, да, то есть есть какие-то препятствия, которые вы спотыкались. Может быть, вы как раз и выбирали, либо переписывались с кем-то, решали, да, как обойти этот вулкан, как обойти эти внешние обстоятельства для того, чтобы воссоединиться, примириться, приехать к семье, либо вернуться в семью, либо помириться с кем-то. Здесь вы получите нужную бумагу или сообщение. Здесь девятка пентаклей скорее говорит о том, что это получение вести издалека, которые дадут вам возможность по девятке пентаклей получить желаемое. Да? То есть это самодостаточность и обеспеченность. Может, вам не хватало денег. Вы, может быть, действительно на двух работах работали, пытались бороться с обстоятельствами для того, чтобы все же воссоединиться с семьей, да? Либо же помириться с кем-то. Здесь придут денежки издалека, все решится. Также, возможно, вы ждали переписку, вели, ждали какие-то разрешения, документы, визы и так далее, да? Приказы какие-то, для того, чтобы, опять же, бороться с какими-то внешними обстоятельствами и вернуться куда-то, либо помириться с кем-то. Здесь придет в конечном итоге ожидаемое разрешение, либо бумага, либо письмо, либо приказ. Поэтому вот такие у вас перемены на пороге. Я вам желаю удачи и всего наилучшего. А мы посмотрим, что ждет наших двоечек. Итак, вариант номер 2. Двоечки, давайте посмотрим, что стучит в вашу жизнь. Это то, что вы узнаете новости о том, что скоро вас ждут перемены. Кто-то, что-то войдет в вашу жизнь, но пока только сообщение об этом, да? То есть, что стучится в вашу жизнь, какие вас ждут перемены. Итак, новости о переменах. В ближайшие 2 недели какие вас ждут перемены, новости о них. Смотрите, вы узнаете, что некая ваша родственница, дерево и змея, а домашняя, причем змея, это кобра в корзинке, да, женщина, родственница издалека, но здесь скорее о том, что, хорошо, что как это вас коснется? Вам откроет это какие-то двери. Вам какая-то женщина, возможно, сделает предложение перемены в работе. Приезжай, допустим, к нам, у нас тут лучшая работа. Ты тут хороший специалист, найдешь себе работу. Может быть такое, да. То есть карта звезды говорит о исполнении вашей заветной мечты, карта рыбы говорит о, конечно же, о деньгах. Ну, а аисты о переменах, да. То есть эта женщина, связанная с вами корнями, да, может быть такое, либо вхожа в ваш дом, сделать предложение: давай, пора двигаться в новое, пора зарабатывать больше денег. Она вам даст ключ к открытию каких-то дверей. Да? Это ваш сигнификатор, если вы женщина. Если вы мужчина, то в любом случае это сигнификатор женщины, о чем и говорит змея. Якорь говорит о работе. То есть это связано что-то с работой. Вам откроются новые двери в больший заработок. Но, возможно, для этого нужно будет изменения какие-то внести, перемены какие-то сделать, перелет какой-то, да, переезд какой-то сделать, тоже может быть. Поэтому вы узнаете вести издалека, либо от женщины-родственницы. Может быть, звезды могут говорить о дальних расстояниях, но они могут также говорить о том, что вы давно об этом мечтали. Вам эта женщина сделает предложение, откроет, даст ключ к новой двери, да, которая приведет к большим заработкам. Давайте посмотрим, что гремит. Это вести издалека. Что вы узнаете издалека от родственников, знакомых, близких, а может просто какие-то новости, которые каким-то образом, да, ну, закрутят вашу жизнь совсем в другую сторону. Итак, в ближайшие 2 недели что прогремит в вашу жизнь? Какой-то выбор, смотрите, развилка. У вас будет много разговоров о выборе с неким другом. Друг, подруга, да, по собаке здесь может быть такое, что друг или подруга. С кем-то вы будете очень много обсуждать о развилке, о выборе пути, о дороге, о выборе, который, возможно, принимать, не принимать это же предложение, о котором говорилось выше, тоже может быть. То есть здесь, судя по всему, вы будете общаться с кем-то издалека и даже, может быть, втроем общаться, да, то есть тут 3 птички, вполне возможно, что это будет скорее разговор с несколькими друзьями, либо же
Ну, в любом случае, я думаю, что да, может быть трое, может быть просто разговор, да, с каким-то другом о выборе дальнейшего пути. Кто-то вам будет рекомендовать, советовать, кто-то будет просто с вами обсуждать. Может быть, вам нужен будет совет. Поэтому кто-то издалека, скорее всего, будет с вами обсуждать перемены, которые вас ждут на пороге. А теперь давайте посмотрим, кто на пороге стоит. Вот-вот в вашу жизнь кто-то войдет. Вы скоро узнаете, что кто-то входит в вашу жизнь. Итак, перемены, новые цели, новые перспективы, отправление в новый путь. Ух ты! А, нет, тут мужчина издалека. Мужчина не местный, не ваш соотечественник, ну, либо не с вашей местности. Смотрите, здесь закончится ссора. Если у вас была ссора, да, коса отрезает мышь. А если у вас была ссора, либо много каких-то треволнений было связано с этим мужчиной. Мужчина, возможно, не местный. Закончите, отрежете недопонимание, закончите мышиную возню, закончите какие-то проблемы. Мелочь какая-то, да, возможно, между вами. А что придет? Ага, а придут крысы. То есть мелкие проблемы закончатся, придут большие проблемы. Вы вместе будете решать, или же это наоборот вас разъединит. Итак. Здесь очень может быть, что вы будете решать все же вместе. Но по карте звезды будет какой-то момент охлаждения. Но потом вы все же его победите, да, то есть тут звезды могут говорить о том, что либо между вами расстояние, либо некое охлаждение, да, то есть вы, может быть, поссоритесь неожиданно из-за какой-то мелочи и будете дуться друг на друга, но потом, после охлаждения, все же мужчина придет к вам с букетом. И здесь все же мужчина сделает какой-то шаг, да, с предложением, с примирением, с возможностью победить какую-то ситуацию, с идеей какой-то, с подарком тоже может быть, да, то есть с предложением возобновить отношения тоже может быть. Поэтому здесь скорее, кто на пороге стоит, здесь я думаю, что будет ссора с мужчиной не из ваших мест. Это может быть и рабочие отношения, опять же, и партнерские, да, и дружеские. Связаны она из-за каких-то мелочей, из-за которых вы вот поссорились недавно, либо вот-вот поссоритесь. Это приведет, конфликт приведет к большим ссорам, но потом позже, после охлаждения, мужчина все же сделает в вашу сторону шаг. Вот для тех, у кого уже это произошло, вы недавно поругались, и получается, поняли, что поругались-то из-за мелочи, да, а привело это к большему конфликту, чем должно было быть, да, наоборот, не разбирались, то тут охлаждение вот либо уже происходит, либо вот произойдет. Потом мужчина все же придет к вам с букетом, он придет мириться. Хорошо, давайте посмотрим. То есть на пороге стоит медведь, и мужчина — это, в принципе, один герой, просто через какие-то ссоры, конфликты, ну, а потом будет примирение. Дверь. Какая дверь для вас откроется в ближайшие 2 недели? Карта Солнца. Начало нового дня. Слушайте, ну тут разрешение какого-то либо квартирного вопроса. Возможно, у вас были проблемы, да, гора может говорить. Вы прольете свет на вот эти горы, преодолейте препятствия. Да, то есть карта Солнца самая позитивная карта в колоде. Здесь связана с недвижимостью, с домом, с арендой жилья, с дачей имущества, да, покупкой, продажей, не знаю, искали на съем, может, сами сдавали. Преодолейте препятствия. Карта Солнца говорит о том, что выжжет эти горы, эти препятствия, да, то есть тут дверь открывается, возможность решения квартирного вопроса. Если были препятствия, проблемы, все разрешится. При помощи кого? Давайте спросим, да? Ну, тут скорее дороги, скорее поездки, начало нового. Ну, здесь поездка или приезд ребенка, если он у вас уже взрослый, да, также может быть. Новое начало, связанное с дорогой, тоже может быть. То есть здесь, ну, определитесь, да, уже сдвинетесь с мертвой точки, отправитесь в новое и... Возможно, надо будет куда-то съездить. Возможно, надо будет этот вопрос решить через поездку, через дороги. Что ж, давайте теперь посмотрим, кто на порог вступает, кто или что входит в вашу жизнь. Итак, в ближайшие 2 недели кто или что войдет в вашу жизнь?
Новые партнерские отношения, достаточно выгодные партнерские, судьбоносные партнерские отношения по кресту. Но как-то... Смотрите, в вашу жизнь входят новые партнерские отношения, но они будут не совсем понятными, ясными, и они будут достаточно медлительными. Ну, в смысле, не медлительный, рост и развитие будет достаточно медленно, да, потому что замороженное дерево. То есть новые партнерские отношения по кольцу, выгодные, финансово устойчивые, важные, судьбоносные, но здесь, возможно, как вам сказать, некая цикличность, некая непонятная ситуация, некая, может быть, действительно, ну, полная туманность, непонятность, да, вот, и дерево замороженное. То есть они войдут в вашу жизнь, но они не будут развиваться. На какой-то период, на эти ближайшие 2 недели, они просто входят, у вас появляются новые возможности, но развития у них нет. Они вошли и все, остановились, да, рост остановился, ситуация не выяснена. То есть только на ближайшие 2 недели. Давайте посмотрим дальше, будет ли дальше рост. Давайте, наверное, спросим, с чем связано это партнерство. Письма, сообщения, бумаги, подписание документов, СМС, звонки. Почему для вас это так важно? Потому что это новое начало, потому что это принесет вам радость, потому что это новое дело, которое вы давно ждали, хотели. Новый человек тоже, да, по карте ребенок тоже может быть. Новые начинания, да, новое партнерство, которое вы ждали, хотели и очень радовались. Хорошо, после 2 недель оно сдвинется с мертвой точки. Ну да, оно стабилизируется. Скажем так, якорь говорит о том, что оно стабилизируется. Оно, ну, в принципе, тоже будет стоять. А развитие когда будет? Будет, но нужно будет подождать. Будет вяло текущий процесс развития. То есть это будет медленный процесс развития. Поэтому здесь скорее об этом. Но карта букета говорит о триумфе и победе, но вяло текущем. Потому что что якорь, карта стабильная, что дерево, карта стабильная, луна вообще. Она обычно вообще скрывает истину. Поэтому вас ждет новое партнерство, судьбоносное партнерство, которое войдет в вашу жизнь в ближайшие 2 недели, но оно как-то притормозится и будет развиваться очень и очень медленно. Потом пойдет, потом рванет, потом будет триумф, победа, но нужно будет переждать. Поэтому вот такой сегодня расклад был для вас. Я вам желаю удачи, всего наилучшего. А мы сейчас посмотрим, что ждет наших троечек. Итак, вариант номер 3. Что стучит в вашу жизнь? Это, слушайте, ну тут новое начало. Что стучит? Новая идея, новое начало, новые перспективы. Да? Туз мечей – это новая идея, воплощение чего-то нового, обнуление. Придет, я так думаю, что все же по тузу мечей придет новая идея, и вы отправитесь за ней вслед. Да? То есть идти за своей мечтой, воодушевитесь чем-то, может быть. Итак, будем задавать вопросы. Что стучит? То есть скоро придет в вашу жизнь, ну, то есть вас настигнут вести о том, что это скоро придет. Это перемены на пороге. Итак, какие у вас перемены на пороге? Приятное путешествие. Туда и назад, кстати, возвращение. Неожиданно. Так, вам неожиданно нужно будет куда-то смотаться, буквально туда и назад. Буквально или однодневная поездка, либо срочно, либо быстро, либо здесь может быть, кстати, если учесть первые 2 карты, неожиданная ситуация с ребенком, и вам нужно... Нет, здесь не будет негатива, потому что рыцарь кубков – это приятная поездка. Здесь неожиданная идея поехать там, навестить ребенка, либо съездить с ребенком куда-то. Здесь по тузу мечей никакой острой ситуации, потому что рядом рыцарь кубков, а это приятная поездка. То есть здесь возможность встретиться с ребенком, который там далеко от вас, либо возможность поехать с ребенком куда-то там повезти его, там, я не знаю, зоопарк, аквапарк и так далее и тому подобное. Да? То есть тут такая приятная туда и назад поездка, да, круговорот, то есть по-быстрому смотаться очень неожиданно, вы будете об этом думать. Как же вам это все организовать? Поэтому здесь стучит в вашу жизнь перемены, то есть весть о том, что можно будет скоро куда-то смотаться, либо нужно будет скоро куда-то смотаться, быстренько туда и назад. Это будет идея, это будет либо новая идея, либо связана с вашими детьми, либо ребенком, да, и вы будете обдумывать, как же это все организовать. А теперь давайте посмотрим, что гремит. То есть вести издалека, что вы узнаете издалека, что вас удивит, порадует, ну или может огорчить. Давайте посмотрим. Итак,
Вести издалека, какие вы узнаете? 10 пентаклей, карта дома, стабильности. То, что вы ждете. Неожиданно. Я думаю, деньги придут. То, что вы ждете, то, что потерялось. И вы сможете получить их, положить в кармашек. Да? То есть 10 пентаклей, это, конечно же, карта дома, но также это 10 пентаклей. Это денежная сумма. Да? Та сумма, которая задержалась. И вы, честно говоря, не знали, когда она придет, и у вас хаос был в голове. Да? Тут может быть, кстати, карта башни о том, что это деньги. И башня – это дом. И иногда это именно деньги из дома, которые вы ждете. Да? Это могут быть, там, я не знаю, от аренды имущества, от продажи имущества, просто из дома кто-то должен что-то переслать. То есть тут ожидание каких-то денег. То есть это весть издалека, потому что деньги придут в полном объеме. Да, туз кубков в полном объеме вас порадует. Здесь ждите приятного сообщения. Туз кубков полная чаша, поэтому да, в полном объеме все вы получите, то, что ожидаете, придет своевременно, да, либо же, если задержалось, то уже вот на пороге неожиданно для вас свалится в вашу голову. Итак, кто на пороге стоит или что на пороге стоит. То есть вы знаете о каких-то вестях, о каких-то переменах, которые вот-вот должны произойти в вашей жизни. Итак, кто на пороге стоит, что на пороге стоит. Здесь издалека из прошлого будет соблазнение. Ага, король пентаклей. Смотрите. Звезда далеко, либо, скорее далеко, да, давняя, причем карта прошлого, да, либо детская, либо прошлое. Здесь может быть неожиданно придет весть от короля пентаклей, мужчины земного знака, которым вы когда-то были знакомы. Это может быть как детская тема, да, в плане того, что еще с детства, так и просто прошлые какие-то отношения, прошлое знакомство. Он неожиданно будет вас чем-то соблазнять. По дьяволу могут быть деньги, может быть искушение любого повода, да, то есть по поводу чего угодно, не знаю, предлагать. Кстати, король пентаклей иногда проигрывается как работа. И здесь может быть, что издалека придет сообщение о том, что либо карта интернета тоже может быть, да, если из интернета, из прошлого придет сообщение от бывшей работы о том, что давай возвращайся к нам, мы готовы тебе там заплатить. И, по дьяволу здесь не всегда, скажем так, оно будет очень заманчивое для вас предложение, но не всегда оно может адекватное, потому что здесь будут манипулировать, здесь будут дергать за ниточки и знать, где у вас слабое место. Тоже может быть. Поэтому может быть, что король пентаклей – это мужчина земного знака, который из прошлого вдруг объявится и будет тоже дергать вас за ниточки, знаючи, где у вас слабые места. Но может быть такое, что это и работа. То есть тут попытается к вам вернуться, да, на порог некий мужчина, либо же бывшая работа. Давайте посмотрим. Принимать или не принимать, каждый из вас будет знать, да, то есть нужна ли вам эта работа, нужен ли вам этот мужчина, но он попытается, причем могу сказать, что будет достаточно дерзко пытаться вас соблазнить чем-то. Дверь. Какая дверь для вас откроется в ближайшие 2 недели? Тут скорее прорыв в работе. Вы очень много думали, может быть, чего-то изучали. Здесь для вас вы, наверное, получите необходимую информацию, поймете, как это все сложить, как это все работает, да, потому что здесь идет переход на новый уровень, который принесет вам взаимовыгодные отношения. Двойка пентаклей. Двойка пентаклей здесь, смотрите, партнерские отношения, которые дают друг другу деньги. Здесь может быть такое, вы найдете новых партнеров, вы найдете новую работу, вы найдете какие-то отношения, соглашения, которые будут вам, да, то есть вы услуги, вы время свое, вы какую-то работу, вам деньги. Поэтому дверь открывается. Это прорыв в работе. Возможно, вы что-то либо поучите, либо вам нужно что-то обмозговать, обдумать идею какую-то. Тут резкий переход на новый уровень и новые перспективные партнерские взаимовыгодные отношения. Вот так вот такая дверь для вас откроется. Ждите прорыва в деньгах и в работе. Давайте посмотрим. И кто или что на порог вступает, что реально войдет в ближайшие 2 недели нового в вашу жизнь. Итак, что вас нового ждет? А тут карта, смотрите, умеренность может говорить о выздоровлении, исцелении, да, то есть если кто болен, может быть такой.
Кстати, Паш жезлов может говорить о ребенке, о первых шагах к выздоровлению. Тяжелая болезнь была, либо первые тяжелые шаги. Так, смотрите, дверь, ну, получается, на порог вступает вести, сообщения, которые вы очень давно ждали, и было очень тяжело без них. Также, может быть, первые шаги выздоровления вашего ребенка, которые вы тоже очень тяжело ждали. Но здесь семерка кубков говорит о том, что остается несколько возможностей, каким образом это сделать. Да, то есть у вас откроются действительно какие-то, буквально выбор, как это сделать, как решить эту проблему. И здесь паж жезлов может говорить о ребенке, может говорить о том, что вы ждали бумагу, сообщение, письмо, либо конверт, ну, либо какое-то разрешение, визу или документ, да. И очень давно ждали, и очень тяжело было без этого. Здесь появится возможность решить этот вопрос решить несколькими способами. Тут, получается, на порог вступает возможность выбрать из нескольких возможностей, возможность выбрать из нескольких возможностей, как решить вялотекущие процессы, либо тяжелый для вас процесс, который действительно затянулся уже давно, и будет некий первый шаг к выздоровлению, к решению этого вопроса. Поэтому здесь скорее на порог вступает исцеление ситуации и выбор, как снять с себя тяжести, как решить все эти проблемы. Вот такой сегодня расклад был для вас. Я вам желаю удачи, всего наилучшего, до новых встреч, пока-пока.